солярка. Первая труба. Это так она готовится. Скажи, я тебе устроюсь, скажи, вот такие корабли, скажи, вахту на флотке. Вытяжка получается. А если вытяжка, и вот такой кусок. Если же пришло, тогда разбивайся. Остальное вот туды, вот сюда, где его никак не достать. Я не достать, никак. Получается, разбирать, что надо. Понимаешь, там же что вот этот цинков. На вторая труба, там забито. Это кусок вытащил. Чувствую кожу. Вот так если логически подумать, получается, это труба прогорела, проржавела.